Единого Бога, Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия Единородного, иже от Отца Рожденного прежде всех век, света от света Бога истина, от Бога истина, рожденно, несотворенно, единосущно Отцу, им же вся быша, нас ради человека нашего, ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечшегося, распятого жезаны при Понтистим Пилате, и страдавшей погребенно, и воскресшего в третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славы судите живым и мертвым, Его же Царствие не будет конца, и в Духа Святаго Господа Животворящего, и же от Отца Исходящего, и же с Отцем и Сыном споклоняемой славе моглаголовшего пророки, воедино Святую Соборную Апостольскую Церковь, исповедуйте на крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Помилуй мя, Боже, по велице милости Твоей, и по множеству щедро Твоих очисти беззаконие мое. Наипаче омый мя от беззакония моего, и от греха моего. Обнови во утробе моей, не отвержи меня от лица.
Отца Твоего, и Духа Твоего Святого не отними от меня. Воздашь мне радость спасения Твоего, и Духом Владычьим утверди меня. Научу беззаконные путем Твоим, и нечестивые к Тебе обратятся. Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица, речет Господи, весь заступник мой Иси, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавит тебя от сети ловчи и от словесе мятежно, плечма своим осенит тебя и под крыле Его надеешься, оружием и будет тебя истинно Его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного. Падет от страны твоей, а ты сящает тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положилось и прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе сохранить тебя во всех путях твоих, на руках возьмут тебя, да никогда преткнешь о камень ногу твою, на аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змея, яко на мя упова и избавлю и, покрыю и, яко позна имя мое, воззовет ко мне и услышу его, с ним есть в скорби, изму его и прославлю его, долготою дней исполню его, явлю ему спасение мое». Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже.